Добрый день, уважаемые докладчики, гости и прибывшие, так сказать, к нашей партии ХАР. Сегодня я хочу рассказать вам про такую штуку, как лаборатория на чипе. Вот, следственный доклад называется «Имплантируемые системы полного микроанализа». Вот. На самом деле лаборатория на чипе объединена с множеством различных понятий. Здесь написано: лаборатория на чипе или микросистема полного анализа — это как бы комплекс неких механических, микроэлектромеханических, электрических устройств, объединенных в одном, который одновременно может выполнять некую последовательность биологических или химических реакций. Особенность этого устройства в том, что вот этот микрореактор занимает площадь от нескольких квадратных миллиметров до нескольких сантиметров. Использует очень малые объемы жидкости, то есть нано-пиколитры. Вот на слайде рисунок отображает именно связь лаборатории на чипе с всеми имеющимися, в принципе, на данный момент разработками в области нано- и микротехнологий, биологической нано- и микротехнологии. Вот, тесно связано с лабораторией на чипе и такое понятие, как биомемс-системы или мемс-системы, то есть это как бы микроэлектромеханические системы. Скажем, разница между этими понятиями очень узка, практически незаметна, но многие исследователи разделяют их. То есть, как бы, лаборатория на чипе занимается, к примеру, каким-то определенным одним видом анализа. Микротас-система объединяет в себе несколько лабораторий на чипе, а биомемс-система как бы объединяет помимо электрических, механических устройств и микротас, либо саму лабораторию на чипе. История данной концепции, данного типа лаборатории началась в 1979 году. То есть здесь мы имеем наглядное подтверждение того факта, что иногда разработки опережают саму концепцию. То есть первое устройство, которое подходит под определение лаборатории на чипе, было собрано исследователем из Стэнфордского университета в 1979 году. Это устройство представляло собой простейший газовый хроматограф размером 2 дюйма. То есть это около 5 сантиметров, который был методом травления получен на кремниевой пластине. Вот эта штука, она здесь показана. Хроматограф обычный газовый, на самом деле вещь очень немалая и занимает примерно, не знаю, квадрат, то есть куб размерами метр на метр. Самый такой обычный лабораторный хроматограф. Здесь все это дело уместилось в пластинку 5 сантиметров диаметра. Вот, она имела полутораметровый капилляр, колонку хроматографическую в виде спирали. То есть вот эта штука, на самом деле, это 1,5 метра. У нее длина, здесь вот четко не прослеживаются эти каналы. Ну, клапан и детектор. То есть такая простейшая штука, которая могла производить хроматографический анализ. Прошло 11 лет, и уже как бы группа исследователей под руководством Манса представила обоснование вот этой концепции, обоснование этим устройством, предназначенным для микроанализа. И назвала все это дело Micro Total Analysis Systems, и микросистемы общего анализа. Вот. Эта система подразумевала, опять же, как было сказано авторами, объединение в одном устройстве механизма проб отбора, транспортировки, проведения химических реакций, разделения и детектирования. И все это дело должно было занимать малую площадь, малый объем, как бы, и вмещаться либо на предметное стекло микроскопа, либо на чип размером с кредитную карту. После публикации этой статьи как бы рост внимания к системам лаборатории на чипе
приобрел взрывной характер. То есть, вот, к примеру, в 2002 году первая конференция, посвященная микротас, собрала более 700 исследователей. И в дальнейшем, в том числе и в современное время, рост этот постоянно увеличивается, имеет тенденцию к развитию, ну, и так дальше. То есть люди интересуются системой, интерес этот не исчезает со временем. Вот. На сегодняшний день как бы уже доступно, ну, скажем так, имеет место быть 5 поколений лабораторий на чипе. Здесь на слайде как раз таки показаны их примерные различия. То есть все они делают акцент на анализе форменных элементов крови, либо каких-то простейших жидкостей организма. То есть вот первое поколение могло анализировать только пульс, прием пищи, второе уже анализировало сами вот эти жидкости, там, например, мочу, либо кровь, слюну, могло, к примеру, определить периодонтит. Третье может в потенциале определять ВИЧ, коагуляцию. Четвертое, которое объединяет в себе не только химические, но и физические анализы. И пятое пока недоступны. То есть они находятся в разработке и имеются только небольшие упоминания в статьях различных исследователей. При этом второе и третье поколение уже как бы коммерчески доступно в продаже. То есть многие тесты можно купить. Они как бы тоже представляют собой простейшие лаборатории на чипе. Особенность данных устройств в том, что как бы, они используют методы, четко отработанные при производстве чипов, микросхем, применении к объектам, которые работают с биологическими средами. Вот. И, соответственно, материалы тоже используются старые, давно знакомые, проверенные. Наиболее на сегодняшний день дешевый и доступный вариант – это полидиметилсилоксан. Это прозрачный кремниевый полимер, который как бы формуется методом литья, не требует никаких серьезных лабораторных вложений, промышленных вложений. Любой исследователь может взять этот материал как бы, и методом литья сформовать свою лабораторию на чипе. Серьезные недостатки его в том, что как бы, он подвержен старению и, кроме того, очень плохо интегрируется с электродами. То есть на данный момент, насколько я знаю, нет публикаций, в которых было бы описана методика, повторяемая методика вживления в матрицу из полидиметилсилоксана электродов. Вторым полимером после полидиметилсилоксана является какой-либо из термоэластомеров. Это либо полиметилметакрилат, жидкое стекло, либо полистирол. На сегодняшний день это самый популярный материал, наверное, у исследователей, как бы, и в ближайшее время ничего меняться не собирается, потому что он, конечно, дороже, чем полидиметилсилоксан, но позволяет очень хорошо интегрировать электроды разных типов, неплохо формуется и более инертен, чем полидиметилсилоксан. Серьезные лаборатории или научно-исследовательские центры, которые имеют, скажем так, доступ к оборудованию, который позволяет работать с микротехнологиями, и персонал, который обучен с этим оборудованием работать, используют для создания лабораторий на чипе либо кремний, либо стекло. Стекло является, наверное, все-таки более предпочтительным, потому что оно химически инертно, неплохо обрабатывается в микрометровом диапазоне, известны методики функционализации поверхности. Вот, как бы электроды также туда интегрировать несложно, но требует чистых комнат. Кремний, несмотря на то, что очень хорошо, очень давно известен как материал для создания микросхем, для применения в лабораториях на чипе подходит не слишком хорошо из-за своей электропроводности. Ну и как бы дорогостоящий, конечно. Высокой частоты кремния дорогостоящий. Очень перспективным материалом для создания микролабораторий, лаборатории на чипе, является обычная бумага. Несмотря на
то, что это очень дешевый материал и просто изготовляемый. На сегодняшний день практически нет исследователей, которые досконально изучили бы особенности микроструктуры и экстраполировали эти особенности на микро- и нанофлюиды, которая является самым таким ключевым фактором в работе лаборатории на чипе. Но бумага ждет своих исследователей, то есть, пока нет. Вот. Значит, на данном слайде показан пример создания простейшей лаборатории на чипе, то есть на основе кремния или стекла, потому что устройства на основе полимеров, они пока являются уделом любителей, либо людей, которые просто этим интересуются, а серьезные центры делают лаборатории на кремниевых либо стеклянных пластинах. Здесь ничего сложного для людей, которые знакомы с особенностями формирования микроэлектронных чипов, например. Просто микрообрабатывается стеклом либо методом травления, либо еще обработкой, и наносятся необходимые сенсоры, контакты и все такое. Что касается полимерных лабораторий, то вот мне я привел на слайде опять же картинку. Мне очень нравится работа шведских исследователей, которые предложили концепцию Lego для сборки микролабораторий, то есть где само устройство собирается из множества кубиков, которые фиксируются друг дружкой, и каждый кубик выполняет определенный вид анализа. То есть сделать микроотверстие в полимерных кубиках несложно, сенсор нанести тоже для одной конкретной операции. Потом их собираешь, и вот этот робот может, допустим, производить блок может производить около 200-300 анализов, то есть в зависимости от количества кубиков. Но на самом деле занимает место гораздо больше, чем лаборатория сделана на стекле. Вот. Вторым вопросом, который очень важен при разработке данных типов устройств, является их питание. Потому что, несмотря на то, что мы можем производить большое количество анализов, куда-то передавать эти данные, обрабатывать, эти вопросы несложно решить. Вопросы электропитания очень актуальны, особенно для устройств имплантируемых. Потому что, к примеру, импланты в сердечную мышцу или в мозг не подразумевают постоянного оперативного хирургического вмешательства и требуют постоянного поступления энергии из автономных источников. Вот на сегодняшний день, скажем так, рассматриваются различные варианты, то есть от аккумуляторов практически отказались, и в основном акцент на, назовем это так, альтернативную энергетику. То есть вот в таблице на слайде показаны способы получения электричества для питания имплантов, ну и примерно их мощность. Как видно, самые мощные импланты получаются, самые мощные источники питания – это пятки. То есть удары человека пяткой о пол вырабатывают больше всего энергии. Все остальные, весьма посредственно, в том числе вот и фит передачи, они, скажем так, пока еще ждут своих лабораторий на чипе. То есть вот здесь приведены типичные примеры, уже реализованные для получения электричества из человеческого тела. То есть, слева направо вот первый рисунок показывает топливную ячейку, которая работает на глюкозе церебральной жидкости, то есть она глюкозу разлагает и получает из нее электричество. Второй рисунок сверху показывает встроенную, грубо говоря, солнечную батарею, которая вживляется под кожу, и определенный диапазон солнечного излучения с определенной длиной волны она забирает и переводит в энергию. На третьем рисунке совсем недавно опубликована была работа микротермогенератор, который получает электроэнергию из тепла человеческого тела, то есть разница между температурой окружающей среды и человеческого тела дает разность потенциалов, в итоге вот эта штука может питать имплант. Ну, пока все на этапе разработки. Вот. И последний рисунок показывает пример
питания церебрального зонда, то есть нейрозонда, с помощью разницы потенциалов. То есть это простейший электрохимический генератор, это простейшая батарейка. Из-за того, что у нас электролит разного типа, два электрода, создается разность потенциалов. Это все внутри мозга, точнее внутри улитки. Ну, это кохлеарная часть, которая отвечает за слух. Ну, она просто извлекает вот эти два электрода, находятся в электролите фактически и питает какой-то имплант. Это тоже имеет место быть. Вот. Значит, тесно связано с понятием лаборатории на чипе так называемое понятие точка ухода. Точка ухода. То есть в основном, к примеру, американцы, они не понимают, то есть, они редко используют слово лаборатория на чипе, чаще используется слово точка ухода или point of care. То есть большинство лабораторий на чипе в США, они проводятся под маркой point of care и предназначены для экстренной помощи либо диагностики больных. Вот. Ну, здесь вот опять же на этом слайде отображены различные подходы к анализу данных и их обработке, то есть данных, полученных в лаборатории на чипе. К примеру, на сегодняшний день существует, опять же, два подхода, один из которых это обработка данных, полученных с лаборатории внутри самого чипа с помощью микроконтроллера. Второй – это передача данных на поверхность, прием их с помощью смартфона и обработка уже смартфона. На мой взгляд, кажется, что использование смартфона более оптимально. Ну вот, к примеру, опять же, в Англии давно, в 2002 году, была предложена концепция лаборатории в таблетке. И на сегодняшний день существует довольно большое количество, по-моему, около 6 или 7 производителей, которые выпускают вот такие микротаблетки, содержащие в своем составе несколько лапок чип, микроконтроллер и беспроводной передачи, ну источник питания. Ну, то есть эта штука попадает либо в кровеносное русло, либо в кишечник, снимает нужные данные, нужную pH, например, температуру данной среды и передает их на смартфон. В простейшем применении это выглядит так, то есть биосенсоры, датчики, обработка сигнала, микропроцессор и энкодер. Вот это простейшее. Ну вот опять же, еще одна интересная вещь, это так называемая Body Area Network, то есть сеть внутри тела. Занимается производством таких устройств компания Weiser. И вот здесь я примерно привел картинку, которая иллюстрирует, что это за штука. Это микроконтроллер, который собран на одном чипе, включает в себя сразу датчики, антенну и процессор. И на частоте 2,4 ГГц он синхронизируется с имплантами, которые доступны, опять же, которые есть у компании. То есть вот это инсулиновые насосы, кохлеарные импланты, кардиоимпланты, слуховые импланты. Система абсолютно автономна, но при желании она позволяет кое-как передавать данные. Но сама суть в том, что микроконтроллер управляет человеком. То есть если человек даже находится без сознания, все работает. Вот. Значит, в конце хотел бы сказать, что достоинство лаборатории на чипе в том, что из-за очень малого размера и интеграция позволяет производить многочисленные испытания в рамках одного чипа и тем самым их распараллеливать. То есть маленькое устройство размером несколько миллиметров может производить 200-300 аналитических исследований буквально за доли секунды. Опять же, все из-за того, что используется микроразмер, микро- и наноразмер. Затраты жидкости для образца минимальные, затраты энергии тоже минимальные, скорость очень высока. То есть полностью сокращается риск человеческой ошибки. Все происходит быстрее и лучше. Вот. Недостатки технологии в том, что она недостаточно разработана, как и любая новая технология, требует разработки, оптимизации, индустриализации, то есть подготовки к коммерческому внедрению.
самом деле как бы множество исследователей этим занимаются, но на сегодняшний день цельной стратегии не выработано. Вот. Помимо этого, есть еще, вот мне хотелось бы сделать акцент на этической стороне лаборатории на чипе, потому что как бы, вот это устройство, доступное каждому, копеечное, оно как бы, позволяет провести анализ, к примеру, ДНК за считанные доли секунды, то есть любого человека можно получить образец его крови, либо слюны, проанализировать, ну и сделать, в принципе, что угодно. То есть фантастические фильмы, они как бы уже в плане реальности, они уже с нами. Вот. Кроме того, как вот в самом начале я упомянул о электропитании, лаборатория на чипе требует очень точного контроля и постоянного питания автономного. Поэтому все эти источники термоэлектрические, солнечные батареи, их все надо еще разрабатывать, дорабатывать. Исходя из этого, как бы, вот есть несколько таких основных направлений. Первое – это адаптация лабораторных исследований, лабораторных разработок к коммерческому внедрению, то есть на масштабирование на промышленный масштаб. То есть, второе – это увеличение количества операций, одновременно проводимых в лаборатории, то есть опять же надо выходить уже из микрорамок в рамки нано и пика, возможно, даже, что пока невозможно с нашими технологиями производства. Вот. И третье – это поддержка фундаментальных исследований, которые обладают высоким потенциалом, но требуют дополнительного изучения, потому что внедрением и доступом к этим технологиям обычным людям может нанести большой вред. Вот. Ну и, конечно же, самое важное – это user-friendly, то есть адаптация лаборатории на чипе для простого применения рядовыми пользователями, необученным персоналом, ну, людьми, которые не имеют медицинского образования. Вот. Поэтому как бы, в конце хотелось бы сказать, что я представляю Институт общей неорганической химии Академии наук. И вот в нашем институте довольно-таки давно занимаются методами функционализации стеклянных поверхностей, керамических поверхностей, созданием микроканалов различных. То есть, в принципе, навыки работы с носителями, матрицами в лаборатории чипа у нас есть. Мы ищем сотрудничество с людьми, которые могли бы взять на себя электронную составляющую, именно как бы интеграцию вот этих керамических, стеклянных, кремниевых матриц, которые мы производим, могли бы производить даже под заказ интеграцию их с современными методами анализа и обработки данных. Поэтому, в принципе, если у кого-то есть идеи для сотрудничества, смелости просим. Спасибо за внимание.